Ой, Батюк, я тебя случайно заснял. Да и ничего. Там кто-то сказал, крикнул, вызывай. Володя, кричал. Володя. Вызывать кого? Не вызывать, а Володя, Володя. А. Это Владимир. Понял? А, Вова. Вова, понял? а мне слушаться вызывай. А, все, слушается Володя. Ага, послышал, да? Так, там... Володя. Завез. Пойду я там в баночку надо бензинчик выплеснуть сюда. Это там. А, ё-моё, у меня телефон кипит. Все. Ну все, не снимай, хорошо.